Господь, время пришло, чтобы слушать Твое Слово. Проговори нам, Отец, во имя Иисуса Христа. Аминь. Притчи, 10 глава, 8 стих. Какой у нас месяц сегодня? Какой? Месяц мудрости, да. 10 глава притчи, 8 стих. Я хочу проповедовать сегодня на теме «Мудрость заповедей». Или «Какая мудрость в заповеди». То есть, почему Бог дал заповеди. Зачем заповеди? Вы знаете, мы христиане, мы не пьем, да? Мы не курим, мы не гуляем, мы не воруем, мы не прелюбодействуем, мы не... Что еще там делаем? Мы не играем карта, мы не грешим, мы порядочные люди, правда? И очень часто неверующие люди, и даже верующие люди, начинают думать, почему этого нельзя, почему то нельзя, почему другое нельзя. И если вы не осторожны, вы можете начинать ошибочно думать, что христианство это религия нельзя. Это неправда. И даже христиане очень часто мы смотрим на заповедь, на Слово Божие, не вожделяй жену ближнего своего, не кради, не убей, не воруй. Это как нельзя. И когда вы считаете заповедь, и вообще даже Новый Завет, очень часто мы можем начинать думать ошибочно, что заповедь это рабство какое-то, это контроль какой-то, что это не свобода. Но это не так. На самом деле, заповедь и заповеди это дар Божий для нас. Скажи кому-то, заповедь, закон, Слово Божие это дар Божий для нас. Для тебя, скажи. Давайте будем читать это местописание. Есть мудрость, друзья, в заповеди. Это Божья премудрость заключена в заповедь. 10 глава, 8 стих. Мудрый сердцем принимает заповеди, а глупый устами прекнется. Мудрый сердцем что делает? Все громко. Принимает заповедь. Значит, следовательно, только мудрый способен принимать заповедь. Только мудрый способен понять и разуметь, что заповедь это не рабство, это не проклятие, что заповедь это дар. Только мудрый способен принимать заповедь. Мудрость открывает нам сознание понять, что заповедь это для нашего блага. Мудрый только способен понимать. Мудрый сердцем принимает. Мудрый сердцем радуется за заповедь. Допустим, если в обществе есть закон, что за воровство или ограбление тюрьма, наказание. Есть ли такой закон на Украине? В каждой стране есть. Откуда вы думаете, что она была взята? Из Библии. Заповедь. Не кради. Люди сделали его законом в обществе. Окей. Это закон хорошо или плохо? Плохо. Хорошо. Почему? Мудрый человек понимает, что не кради, как закон в обществе, это нам на благо. Это не мешает нам. Это благословение нам. Это нам подарок. Но глупый подумает, как это так? Мне нравится ее машину, почему я не могу накататься на нее? Мне нравится ее квартиру, ее оснащение в квартире, почему я не могу грабить и взять себе? Это только глупый может так думать. Но мудрый знает, что заповедь не кради, это ради него же. Чтобы мои вещи, мое имущество и имение могли быть где
безопасности. Окей. Заповедь не убей. Ты думаешь, что это хорошо? Конечно. Потому что я хочу ходить на улице и не бояться, что кто-то меня застрелит меня. Я хочу быть дома и не бояться, что моя жена ходит на улице, кто-то ее изнасилует. Не блуди. Заповедь мудрый понимает, что это благословение. Но глупый нарушает закон, притекается. Всякий заповедь, всякое слово Божье, это нам на благословение. И вообще, заповедь не есть ограничение. Заповедь не есть закон. Не есть рабство. Давайте посмотрим первую заповедь, которая была дана человеку. Бытие, 2 глава, 16-17 стихи. И заповедал Господь Бог человеку. Заповедал. Видите, это слово заповедь. И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть. Ты будешь есть. На английском это слово говорит по-другому. От всякого дерева в саду ты свободен есть. Ты можешь свободно есть. Там написано. Ты можешь свободно есть. Первая заповедь Бога – это не закон. Это не нельзя. Это не нет. Первая заповедь Бога здесь – это от всякого дерева в саду ты можешь свободно есть. Первая заповедь Бога – это свобода. Свободно есть. Свобода. Первая заповедь, которую Бог дал человеку, это была заповедь свободы. Пишите это себе. Давайте мы все скажем. Первая заповедь Бога – это свобода. Так что заповедь на самом деле, в концепции заповеди, мы уже, дьявол уже извратил это в нашем разуме. Мы уже начинаем думать, что заповедь это закон, или это рабство. Нет. На самом деле заповедь, первая, в его оригинальной форме, заповедь это не закон. Первая заповедь, которая была, это заповедь свободы. Ты можешь свободно есть от всякого, что хочешь. Однако, благодаря тому, что наш Бог мудрый Бог, Он также понимает, что свобода и абсолютная свобода. Now, если Бог даст нам такую свободу и говорит: делай, что хочешь, есть сколько хочешь, свободно поступай, сколько хочешь, делай, что хочешь. И не будет шанса или возможности человеку проявить альтернатив или плурализм, или свободной воли, тогда это тоже уже не свобода. Это уже превращается тоже в рабство. Почему рабство? Потому что только один вариант. У тебя нет вариантов. Абсолютная свобода это значит нету вариантов, нету выбора. А в любом деле, когда нету вариантов, нету выбора, это тоже рабство. Потому что только один выбор. Но ты не можешь ничего другое делать. И Бог, зная этого, в 17 стихе дал вторая заповедь. А от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, который ты вкусишь от него, смертью умрешь. Ты можешь, но заметьте себе, что в 16 стихе он говорит: от всякого дерева в саду ты можешь свободно, ты свободен есть. От всякого. Это абсолютная, тотальная свобода. От всякого ты свободен есть. А потом говорит в 17 стихе: а от дерева познания добра и зла, от одного, только одно ограничение. От одного дерева не есть.
А всего остального есть что хочешь. Слушайте сюда. Что Бог сделал? Он дал человеку рабство, или он дал человеку волю? Конечно. Послушайте, причем не волю на зло, а волю упражняться и наслаждаться свободой. Там, где нет воли, свобода не действенна. Там, где воли нет, то это фиктивная свобода. Это как при Советском Союзе, вы помните? Советские граждане. Самые свободные граждане земли. А потом ты скажешь, я хочу выехать в Америку жить или в Израиль жить. Ты что? Как они, изменник родины, или как называется? Предатель, какой ты? Любая свобода, там, где нету воли, права человеку изъявить волеизъявление свое, упражнять свою волю, там это уже не свобода. Это уже рабство. Поэтому первая свобода, которую Бог дал человеку, это ты свободен есть, но у человека не было выбора. Бог этим, если бы он это оставил так, он бы ущемлял права человека. Потому что свобода без выбора, без права воли изъявления, это тоже рабство. Поэтому Бог дал ему свободу делать все, что хочет. От всякого ты свободен. И дал только одно ограничение. Now, это ограничение не обозначает рабство, это просто обозначает граница свободы. Потому что если у свободы не будет границы, тогда человек попадает в рабство одной воли только, однотипность. Но когда граница или ограничение приходит в свободе, тогда человек на самом деле свободен. Он свободен выбирать. И он свободен изъявить волю. То вы понимаете меня? Так что заповедь на самом деле это концепт или концепция свободы. Напишите это себе. Давайте мы все скажем. Заповедь это концепция свободы. Заповедь утверждает нашу свободу. Заповедь сберегает нашу свободу. Допустим, когда в обществе пишется «не воруйте», кто-то думает, что это ограничение, потому что слово «не воруй». Но на самом деле этим заповедям, эта заповедь «не воруй», она ограждает меня. Она сохраняет мою свободу. Мою свободу иметь имение. «Не воруй» это не ограничение получается. «Не воруй» тогда получается заповедь защиты моего имения. Now, если Бог говорит «не блуди» и не возжелай жену ближнего твоего, мы думаем, что это ограничение. Бог говорит «имей свою жену», каждый пускай имеет свою жену. Мы думаем это ограничение. Окей, ты думаешь это ограничение. Кто-то пойдет это сделает. На самом деле, столь много больше проблем возникает после этого, что ты потом жалеешь на всю жизнь. Кто-то заболеет спидом, кто-то вот муж другого, или он бутылку разбивает в голову. И столько случаев в колонии, когда многие люди, которые сидят в колонии, они убили, может быть, кавалера, их жен или их мужей, что-то подобное. То есть любовников их. Да, очень много таких, спросите у милиции, таких случаев бывало. То есть ты пойдешь, поспишь с другим человеком, если ты даже попал в тюрьму, это тебе повезло. А так обычно выстреливают сразу. Поэтому что эта заповедь делает?
Это заповедь защищает меня. Иметь свою жизнь, иметь покой, иметь радость. Разве это не здорово? Заповедь на самом деле это защита. Это не ограничение. Однако, беззаконие, то есть когда нету свободы, когда нету заповеди, когда человек хочет жить и иметь свободу без ограничений, без границ свободы, к чему это приводит? Согласно Бытие, которое мы еще не читали, но 3 главе, вы вспомните историю, когда Ева загрешила и так далее. Что происходит? К чему беззаконие приводит? Допустим, я говорю, я хочу жить, как я хочу. А много таких людей. Я был таким, когда я был молодым. Может быть, вы тоже были такими. Я хочу жить, как я хочу. Я свободен делать, что я хочу. И мы очень много получили за это. Очень много шишек набили по жизни. Некоторые эти шишки еще не взросло до сих пор. Эти шишки наши выражены в наших разводах. Эти шишки выражены в каких-то болезнях в наших телах. Эти шишки выражены в какие-то ограничения несостоятельности в жизни. Это просто плода нашей беззакония. Но свобода абсолютная обозначает беззаконие абсолютное. Напишите. А что приводит, к чему приводит беззаконие? Окей, Бог сказал Еве и Адаму, вы можете делать все, кушать все, абсолютную свободу. Только есть границы этой свободы, чтобы вы могли остаться личностью, чтобы вы могли изъявить волю изъявления. Потому что если у человека нет права выбора или изъявлять волю изъявления, человек перестает быть человеком. Человек становится роботом. Человек становится рабом. И коммунизм, авторитаризм и всякие другие зим, они только к этому и приводят. И капитализм тоже, между прочим. Беззаконие это обозначает рабство. Рабство, допустим, когда Ева приступила эту границу и говорит, нет, вообще нам не надо никакой границы. Я буду абсолютно свободна. Что случилось? Вместо чтобы она стала еще более свободной, она стала рабом греха. Вы помните? Римлянам 6, 16. 13 по 16 стихи. Кому человек отдает себя, тому он и раб. То есть до сих пор мы имеем последствия этого поступка, абсолютной свободы. Грех вошел в жизнь. Человек стал рабом греха, потому что он захотел иметь абсолютную, без границы свободы. Рабство приходит. Если ты говоришь, что я хочу пить, я хочу курить, что я хочу, я делаю. Вы знаете, к чему это приводит? Рабство. Как мы это рабство сейчас называем? Мы более современные, мы уже такие цивилизованные, мы уже не называем его рабство, мы называем, это зависимость. А если это наркотики, мы говорим, это система. Рабство есть рабство, дорогой. Если ты хочешь пить и курить, хочешь, не хочешь, ты станешь рабом сигарет. Ты хочешь не курить, но не можешь. Хочешь не пить, но не можешь. Он абсолютная свобода становится беззаконие. Беззаконие приводит к рабству. Получается, что не кури и не пей. Это получается заповедь. Благословение получается. Потому что если, во-первых, я никогда не пил, не кололся и не курил, я бы никогда не стал рабом наркотики, алкоголя или курения. Но быть рабом, стать рабом, это всего лишь первое последствие беззакония. Но рабство еще приводит к чему-то еще хуже. Рабство приводит к уничтожению и самоуничтожению. Допустим, человек сначала стал рабом курения.
Agora, я не могу бросить. Я только попробовал, чтобы 2, ну, все, кто начали курить, никто не хотел стать зависимым от курения. Но все стали зависимыми, но это еще полбеды. От зависимости от курения человек зарабатывает рак легких, рак желудка. Но от зависимости от наркотики человек потом становится убитым. То есть либо тюрьма, либо ад. То есть, ну, нет вариантов. Алкоголь то же самое. Рабство приводит к уничтожению. Получается, что заповедь это что? Средство защиты. Это второе. Но третье последствие беззакония это смерть. Потому что Римлянам 6:23 написано, возмездие за грех это что? Причем не только смерть физическая, это полбеды, смерть физическая. Любой грех приводит к окончательному уничтожению и абсолютной смерти в гниении. То есть озеро огненное. Это страшное дело, друзья. Озеро огненное. Следующее. Беззаконие, когда человек приступает закон, как, допустим, Ева, она и Адам, они хотели кушать, но быть свободны. Почему Иисус говорит, почему Бог говорит, что нельзя кушать? Мы кушаем сколько захотим. Молодец, ну умница, ну даешь. В результате что? Человек теряет предыдущей свободы. То они были свободны раньше, делать все. То теперь они стали рабом, а когда ты становишься рабом, ты теряешь что? Предыдущей свободы, которая ты был. Который был у тебя. Допустим, когда человек колется, стал наркоманом, алкоголиком, или курящим, или блудником, он уже потерял вкус, что значит быть свободным от курения. Он теряет вкус, что значит жить без наркотики. Он теряет той свободу, он теряет вкус, что значит жить без блуда, что значит быть свободным. Он теряет эту возможность даже быть свободным. Он теряет даже существовавшую свободу. Скажите все, Слово Божие, заповедь Божия, это благословение для меня. Точно так же, как любая фирма, которая делает любой продукт, допустим, магнитофон, вот этот микрофон, он говорит, не пылай, пожалуйста, не зажги огонь. Или не ударься, это не молоток, пожалуйста. Не забивай гвоздь этой штукой. А ты думаешь, не похоже на молоток. Только мудрый способен принимать заповедь. Всякая заповедь, даже если ты сам сейчас не понимаешь, к чему оно, или почему Бог это говорит, пойми и приди к выводу, что это полезно для тебя. Даже если стоит слепо, просто слепо послушаться, просто слепо повиноваться, лучше вот так слепо повиноваться. Только не делай. Потому что потом горько будет. Бог знает, как вот и производитель этого микрофона знает, что опасно для этого. И что благо, какое условие храните, чтобы оно могло жить дальше, служить вам больше. Она говорит, храните его в упаковке, не уберите от огня, и так далее, и так далее. Таким же образом, Бог дает нам Библию, как инструкцию, паспорт жизни, где говорится нам, что делать, как лучше делать, как лучше не делать. И говорит нам, живите по любви. Люби Бога всем сердцем. Почему? Это самая главная заповедь. Слушайте сюда. Потому что Бог знает, чем мы созданы. Какими материалами мы сотворены. И Он знает, что способствует нашу жизнь. Допустим, влага опасна для микрофона. Огонь опасен для него. Храните в такой температуре. Таким же образом, Бог знает, что если мы будем жить по любви,
my sozdanie od Boga. Bóg jest любовь. Если мы будем жить, любя Его, мы продлеваем нашу жизнь. Потому что мы созданы из любви. Только когда мы живем в любви к Богу и к соседу, и ко всем людям, тогда организмы наши, клетки наши, мозг наш, нервная система наша начинает функционироваться идеально. Потому что вот наша стела, наша система, наша душа, наш дух созданы, чтобы функционировать в условиях любви. Только человек, который любит людей, и любит Бога абсолютно, его клетки вырастают, его душа радуется и торжествует, его дух наполняется, потому что он создан от любви. Бог есть любовь. И когда вы живете в любви, вы подобляетесь Бога и усовершенствуетесь. Но точно таким же образом Бог говорит: не греши, не завидуй. Но люби всех, ненавидь никого. Потому что если ты будешь грешить, или ненавидеть, или обижать на людей, это против твоей природы. Это против твоей натуры. Это значит, что ты работаешь против себя. Это то же самое, как горячая и холодная вода. Они против друг друга работают. Это то же самое, как, какой там пример можно. То есть это портит, это уничтожает твой организм. Поэтому есть две заповеди только. Люби, заповедь любовь. Если ты будешь жить по любви к Богу и ко всем людям, это Божья мудрость. Ты поощряешь твою жизнь. Ты не будешь болеть. Ты не заболеешь. Ты не будешь в горести никогда. Потому что ты создана быть в любви. Это то же самое, что деревья, которые посажены возле воды. Она создана, она в нормальное место. Но если вы это дерево посадите в пустыне, она сохнет. Грех сохнет человека. Грех уничтожает. Это против естества. Против естества это как яд для организма. Ржавчина для вашего организма. Поэтому Бог, как и любой производитель этого микрофона, дает инструкцию, как мы можем продлить жизнь. Тогда нам будет счастливо и хорошо. Исайя, откройте, Исайя 48. 18-19 стихи. О, если бы ты внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы как река. Оказывается, заповедь дана нам. Напишите, во-первых, номер 1, чтобы мир наш, чтобы у нас был мир постоянный, как река. Что такое река? Это постоянно текущее. Чтобы мир у нас никогда не перестал течь. А кто в курсе, что дефицит мира, мир это самый большой дефицит в этом мире. У людей нету покоя. У людей нету мира в сердце. Беспокойство правит этим миром. Страх правит этим миром. И Бог это знает. Он говорит: если ты будешь жить по заповеди, твой мир будет не прекращен. Ты будешь постоянно в покое. Твой мир будет как река, который поток не прекращается. Мир со стороны твоего здоровья будет в мире. Мир твоей семьи, потому что ты будешь жениться правильно. Ты знаешь, на кого жениться. Ты знаешь, что заповедь говорит, что Дух Святой только ведет к жениться от его сердца. Ты будешь жениться и выходить замуж за правильного человека. Твои дети воспитаны хорошо. Они живут по заповеди. Ты защищен со всех сторон. Твоя душа ни за что не переживает. Мир, абсолютный мир. Мир как река. Кто-нибудь понимает меня сегодня? Если бы ты внимал заповедям, тогда мир твой был бы как река. И правда твоя, как волны морские. Праведность твоя, как волны морские. Ты прав, ты защищен правдой. Праведность твоя поднимается как волны, от славы в славу. Если ты внимал заповеди. А что такое правда? Правда утверждает нас. Он говорит, что ты будешь утвержден правдою.
Если твоя правда как волны, это значит, что ты утвержден на все свои дела. Это значит, что написано, что правда возвещает народ. И беззаконие, позор для народа. То это значит, что правда, праведность возвещала бы тебе. Тебе возвестил себе во все свои дела. Он говорит, что ищите царство мое и правду его. И все остальное прибавилось бы вас. Это значит, если вы повинуетесь заповедям, правда твоя, а за этим идет все. Все остальное приложится. Потому что ищите царство и правду его. И все остальное приложится. А если вы заповеди его повинуетесь, это значит, что вы держите его правду. И все остальное начинает привлекаться к вам. Так что скажи, слава Богу за заповеди. И семя твое было бы как песок. Семя твое, семя твое, семя твое. Твоя семья, твой ребенок, твои потомки будет как песок. И происходящее из чрев твоих, как песчинки. Не изгладилось бы твое потомство. Твое поколение будет от поколения в поколение. Не истребилось бы имя твое передо мною. Это утверждение навеки. Только потому, что мы решили жить по заповеди. Разве это не класс? Вот почему еврейский народ благословлен до сих пор. Не потому, что все евреи теперь праведно живут, а потому, что их предки жили когда-то по заповеди. До сих пор их семья получает благословение. Аминь. Поэтому Иисус, даже сам Иисус, когда Он пришел на землю, Он говорил, Матфея 5:17. Не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков. Не нарушить пришел я, но исполнить. Поняли? Даже Иисус, Он говорит, я не пришел нарушить закон или заповедь. Я пришел исполнить заповедь. Потому что Иисус-то понимает, что заповедь, это ничего там плохого нет. Что заповедь, наоборот, благо и хорошо для нас. Что заповедь это то, что гарантирует нашу свободу. Что заповедь это концепция свободы на самом деле. И что заповедь это благословение. Аминь. Кто-нибудь со мной сегодня, не? Иисус говорит, я пришел исполнить. Что значит исполнить? Евангелие от Иоанна 1:17. Там написано, закон пришел от Моисея. Но истина и благодать принес Иисус. Этим что такое? Закон пришел от Моисея. Иисус не пришел отменить закон, но исполнить его. Что это означает? Это означает, закон остается, заповеди, то есть, остается. Не закон, как Старый Завет, все, око за око и так далее. Но закон усовершенствуется Иисусом Христом. Закон становится законом свободы, потому что Он говорит, истину и благодать принес Иисус. Что это обозначает? Это обозначает, что теперь, если раньше нужно было бы просто нам исполнить закон, это нельзя, только так поступи, то теперь Иисус принес не закон, а истину. Надо просто познать истину. И истина тебя делает свободным от этих пороков, которые тебя толкали раньше к греху. Допустим, что это значит? Допустим, я пришел к Богу. До того, как я пришел к Богу, я хотел жить по закону. Я хотел жить хорошо. Но вы знаете, не выходилось, не получилось. Я где-то всегда сорвался. Но когда я пришел к Богу, я сказал Богу, когда я был неверующим, я уже себе 1000 раз сказал, что я больше не буду то. Но когда я пришел к Богу, мне даже не надо было дать обещание Богу, что или клянся тебе и так далее. Просто это все обрезалось, потому что я познал истину. То есть на этот раз вам надо просто познать истину. Если раньше в Ветхом Завете
люди старались исполнить по одному, 10 заповедей по одному и так далее, то на этот раз нет. Надо только познать Иисуса. Я есть истина, путь и жизнь. Истина – это не теория. Напишите это себе. Истина – это не слово, это не бумага, это не буква, это не писание, это не книга. Истина – это личность. Истина – это не теория, истина – это человек. Познание этого истину автоматически делает вас свободным от наркомании, от алкоголика и так далее. По мере того, как вы познаете Иисуса, личность Иисуса, тем больше вы становитесь свободными от всего. Пороков. Now, и говорит, истину и благодать принес Иисус. Что такое благодать? Благодать – это незаслуженная способность. То есть ты не можешь его заработать. Незаслуженная способность. Ибо явилась нам благодать Божья спасительная, научающая нас, что? Вы не знаете это Писание? Научающая нас жить праведно, без. Титу, 3 глава, как там написано, ибо явилась нам благодать. 2:11 стих. Читайте вслух. Один человек. Я. Так. Научающая нас, чтобы мы, отвергнувшие несчастья и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке. Что такое благодать? Благодать – это то, что научает нас, дает нам сверхъестественную благодать, отвергнуть несчастье. Что еще там? Мирские похоти. Что еще там? И она учит нас целомудренно жить. То есть благодать, не надо тебе напрягаться. Это проблема, вот почему грешники, верующие еще грешат. Потому что мы не понимаем благодать. Это благодать спасительная. Это значит, та же самая благодать, которая спасла тебя. Та же самая благодать, которая принес тебе свободу. Которая спасла тебя от греха. Эта благодать, она предназначена дать тебе сверхъестественную силу отвергнуть несчастье и дела плоти, или что там. И мирские похоти. Поэтому, если у тебя еще проблема с мирскими похотями или несчастье, очень просто. Просто подойди к Богу, окунись в эту благодать, как ты первый раз спасся. Эта благодать вошла в тебе, окунись просто в эту благодать. Еще говорит, Господь, я призываю Твою благодать. Жить над несчастьем. Отвергнуть благодать. Я не могу сам, Господь. Я прошу эту благодать отвергнуть. Она дано. Вот то, что Иисус пришел. Во время Моисея не было благодати. Не было сверхъестественной той власти отвергнуть несчастье и мирские похоти. Только был закон. Поэтому в Евангелии от Иоанна 1:17 написано, Моисей принес закон, но Иисус пришел исполнить закон. То есть каждый теперь будет способен исполнить закон. Не просто исполнить, но жить лучше, чем во времена. Люди жили во времена закона. А во времена Иисус поэтому сказал, теперь, если вам раньше сказали, не прелюбодействуй с женой соседа, а он говорит, теперь вообще, если кто смотрит с вожделением, он уже грешит. Потому что теперь, благодаря благодати, если вы подключитесь к этой благодати, у вас будет сверхъестественная способность отвергнуть это запросто. Поэтому у вас нет оправдания теперь жить. Даже с вожделением. Но мы с вами не научены жить по благодати. Мы не знаем, что такое благодать. А благодать – это сверхъестественная сила и способность отвергнуть все негативные мира сего, несчастья, отвергнуть похоти и жить целомудро. Если вы не можете жить целомудро, у вас дурные мысли какие-то лазят в голову постоянно, жал.
подключитесь к благодати. Она учит вас жить мудро. И второе, что Иисус принес, и истину. Познаете истину, будете свободны вообще. Мы должны этим жить, постоянно, чем Иисус пришел. Иисус принес эти две вещи, которые дают нам сверхъестественную силу исполнить закон. Вот почему он говорит, что я пришел исполнить закон. И исполнить даже не чувствовать его. Не надо наблюдать и соблюдать по одному, а просто автоматически жить свободно, благодаря истине, и отвергнуть благодаря благодати. Вы понимаете меня сегодня, да? Преклоните вашу голову и скажите Богу: Господь, я благодарю Тебя за заповедь. Каждый помолитесь за себя. Поблагодарите Господа за заповедь. Это свободу на самом деле, чтобы хранить нас, чтобы защищать нас. Подключите себя к благодати Божьей. Что дает благодать? Он дает вам силу и способность отвергнуть. Дает вам силу и благодать отвергнуть всякое дело нечестие. Так что попросите у Бога эту благодать отвергнуть дела плоти, нечестие. И просите, чтобы Бог дал вам силу и способность познавать Христа Божия. Потому что познаете истину, истина сделает вас свободны. Истина есть человек, Христа. Если вы будете пребывать во мне, и я у вас, вы спросите, что вы хотите, и будет дано вам. Господь, мы благодарим Тебя за мудрость Твоей заповеди. Господь, дай нам жить благоразумно в отношении к заповедям сегодняшнего дня. Чтобы мы знали, что заповедь это не наш враг, это наш друг, это наша защита. Дай нам мудрое сердце, чтобы мы могли принимать заповедь, потому что мудрое только принимает заповедь. Защити нас целомудрием, чтобы мы могли жить согласно Твоему Слову. Тебе слава и хвала, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Слава Богу, доброе утро. Я хочу свидетельствовать о том, что Бог делает в нашем музыкальном центре «Давир», директором которого я являюсь. Первое свидетельство – это то, что команда преподавателей, которая в этом году есть у нас, это действительно благословение от Бога. Вы знаете, какое счастье, когда ты идешь на работу, как на праздник. И действительно, эти люди, которые пришли сейчас сюда к нам преподавать, это люди, призванные Богом для того, чтобы обучать наших левитов. Второе свидетельство – это то, что детское отделение, которое мы открыли в прошлом году, в этом году оно разрослось, и буквально неделю назад мы получили бесплатно в аренду помещение, почти полздания для этого отделения. Слава Богу за это. И теперь наши дети могут находиться там целый учебный год. Слава Богу. И последнее, что я хочу вам сказать, я хочу принести жертву благодарения за свободу, которую имею я. Я действительно счастливый человек сегодня, потому что я нахожусь в призвании, к которому Бог призвал меня. И вы знаете, что явилось шагом к этому? Я просто прочла 2 книги нашего пастора. Я хочу вам сказать, если вы прочтете только эти 2 книги из всех тех, которые написал пастор, вы знаете, что каждая книга имеет тему определенную. Но если вы только эти 2, первое – это «Осуществляя свое призвание», и второе – это «Сокрытое сокровище». Я вас уверяю, что вы не сможете не состояться. И я просто приношу сейчас жертву благодарения Господу за свое призвание и за центр «Давир», который открылся при нашей церкви. Слава Богу! Доброе утро, дорогая церковь. Я хочу свидетельствовать сегодня за то, что я сверхъестественным образом поступила в университет Тараса Шевченко на юридический факультет, на бесплатное, на дневную форму обучения, еще и на бесплатно. Я славлю моего Бога. Мне столько говорили, что ты не сможешь, но Бог это сделал. Там чудеса просто были. И вот недавно я узнала, что декан этого факультета, он такой немножко верующий. Он постоянно говорит про Бога. Я верю, что Бог... Аллилуйя. Я верю, что Бог там начнет свое дело. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я благодарю Господа за заповедь Его искать Царствие Божьего прежде, и за то, что эта заповедь, она действенна. И когда я оказалась в ситуации, у меня не было ни работы, ни где жить, и я вспомнила проповедь пастора о том, что
когда Моисей очутился в такой же ситуации, он пошел делать работу Бога. И я пошла евангелизировать. И сверхъестественно Бог привел человека. И просто женщина подошла и сказала: я не знаю, почему Дух Святой меня привел. Она стала молиться, она говорит: Бог открыл мне, что ты будешь жить на квартире, которую я посвятила Бога, и ты ни за что не будешь платить. Я просто славлю Бога за то, что Его заповеди, они на добро. Аминь. Аллилуйя. Я хочу засвидетельствовать, как Бог дал мне работу. В этом году я закончила университет строительства и архитектуры, и я молилась, чтобы работа была по Божьей воле, чтобы я работала там, где Бог хочет, чтобы я работала. И я молилась, Бог мне сказал, что Он откроет закрытые двери передо мной и сокрушит все запоры. Да, Бог мне дал работу, такую, как я хотела, в крупной строительной организации, и даже так расположил сердце начальника, что меня взяли туда, там не было даже должности, не было вакансий, но он меня взял, то есть Бог организовал для меня вакансию, и я сейчас работаю, слава Богу. Мне очень нравится. Аллилуйя, слава Богу. Будьте благословенны, дорогая церковь. Год назад, 3 сентября, первый раз покаялся здесь, первый день придя сюда. Я пришел сюда разбитый, с долгами, с врагами, без своего жилья. Сегодня у меня есть свой домик, небольшой, но он свой. Сегодня у меня есть работа. 4 февраля здесь Рон Эстес, один из американских друзей, подошел ко мне во время конференции и сказал: через 4 дня у тебя будет работа. Мне через 4 дня предложили работу. Замдиректора детского санатория. Сегодня я 2 месяца исполняю обязанности директора. Мне сказали, что я буду там директором. Слава Господу. Аллилуйя. Давайте воздадим Богу славу. Я благодарю Бога, что Он привел меня в молитвенную школу, Дом творчества, где я научилась молиться молитвой брани. За то, что Бог исцелил, у меня были порванные связки, и у меня теперь срослась нога полностью. Благодарю Бога, что мне во 100-крат умножил финансы в течение недели. Я благодарю Бога за это чудный Господь. Аллилуйя. Я благодарю Бога за дар я пишу стихи. Очень хорошее прославление Богу. Благодарю Бога. Я буду свидетельствоваться когда-нибудь и читать эти стихи здесь. Аллилуйя. Давайте воздадим Богу славу и порадуемся за сестричку. Мы приносим жертву благодарения и благодарим Бога за то, что Он нас спас, очистил. Благодарим, что Он нас сделал свободными, дал любовь, дал счастье, восстановил нашу семью. И мы верим, что это будет конец проклятию на нашей семье. Аллилуйя. Всякая жертва есть конец проклятия. Слава Господу! Я благодарю Господа, что Он освободил меня, что Он мне дал радость, что Он мне дал жизнь. И я благодарю Господа, что Он отдал все мои долги. Он дал нам дом, Он дал нам наследство, пришло оттуда, откуда мы не ждали. Он дал мне полное здоровье, Он освободил меня от аллергического насморка, от которого я сильно страдал. И я приношу жертву за благодарение за это все. И я благодарю Господа за то, что Он исцелил мою семью, которая была уже готова к разводу. Вау! Давайте воздадим Богу славу. Слава Богу! Я приношу жертву подяки за те, що Господь зцілив мого чоловіка від рожистого запалення, яке у житті вже дуже сильно, дуже довго продовжується. Дякую за те, що Господь мене вилікав від хвороби, незлічимої хвороби пухлини мозку. Я приношу жертву подяки як кінець прокляттю у сім'ї і в родині в нашій. Аллилуйя! Давайте воздадим славу. Слава Богу! Я хочу благодарить Бога за то, что в этом месяце исполняется 8 лет, как я с Господом. И год назад я пришла в эту церковь, и Бог меня просто разбудил, поднял. На протяжении этого года было много чудес. Бог спас всю мою семью полностью. Пришел мой муж, свекровь, бабушка. Да. В течение этого года 8 лет человек в Господе. И по истечении 7, придя в эту церковь, Господь сделал так много чудес. Спас семью, спас мужа. Бабушку. Поднял мой бизнес, объемы продаж, да, оборот. В 3-4 раза поднялись буквально на протяжении полгода. И также я просто верю, что Господь исцелил уже моего сына по обетованию. У него врачи ставили диагноз бронхиальная астма, но я порвала эти все выписки и сказала: Господь наш целитель, я не принимаю. Амен. И я верю, что Господь утвердит меня как воина Иисуса Христа. Аллилуйя! Амен, амен. Служение Господу. Давайте воздадим Богу славу. Да, я хочу вам представить Женю. Когда мне было 9 недель беременности, дьявол эту беременность фактически прервал. У меня открылось кровотечение, и врачи говорили, что, конечно, что я с приветом, что ничего не получится. Я говорила: там есть капелька? Да, Бог умножит. Вот так и вышло. Вот теперь
вот это Женя. Ну и самое мое главное свидетельство, Бог дал мне слово, что я буду в лучших Есфирь, в лучших отделениях женского дома. Так и было. У меня была лучшая палата, все было лучше. Это действительно было все по-царски, я чувствовала Божью руку на всем. Свидетельствовать я могу долго, потому что действительно во всем Божья слава. Но я вам засвидетельствую то, что дает мне Бог, какое Он мне дал слово. Не просто женщина, а мать. Мне Бог доверил это чудо. Его священное причудо — творение в тайне созидать. Из нити жизни ткать узор. В чреве спелом материнском стучат два сердца. Близко-близко звучит сердечный разговор. Я каждой клеточкой своей свершения чуда ожидаю. Во мне возникла жизнь иная, и я так благодарна ей. Во мне два духа, две души, две цели, два предназначения. Во мне мое же продолжение. Я с ним разделила жизнь. Бог в людях отразил себя. Он с нами жизнью поделился. Любовью человек родился, чтобы рождать других, любя. Славим Тебя, Господь. Ты есть жизнь наша. Ты смысл нашей жизни, Господь. Ты наше упование, Иисус. На Тебя наша надежда, Господь. В Тебе наше спасение, Господь. В Тебе наша защита. В Тебе наша опора, Господь. Мы уповаем на Тебя всем сердцем. Мы уповаем на Тебя, Господь, всей нашей душой. Ибо Ты с нами, ибо Ты знаешь нас, ибо Ты держишь нас в своих руках. На Тебя надежда моя, на Тебя. Тебя упование мое, на Тебя надежда, на Тебя надежда моя, на Тебя упование мое. Упование мое на Тебя, на Тебя, на Тебя, на Тебя, надежда моя, на Тебя, упование мое, на Тебя. Упование мое на Тебя, на Тебя, на Тебя, Господь, на Тебя, надежда моя, на Тебя, упование мое, на Тебя. Упование мое на Тебя.
я в Слово Твое, верю я, доверяю Тебе, верю я в исцеление Твое, верю я. Желаю